Всех приветствую на своем канале Механика Z. Сегодня у нас Chevrolet Cruze 1.8. Проблема: нет тяги. И клиент где-то прочитал, где-то посмотрел, кто-то ему сказал, что нужно поменять головку. Предыстория такая, что снимали головку, фрезернули ее. И вроде бы как сильно много сняли с головки. И поэтому что-то там как-то получилось, что теперь она негодная. Если честно, я в такое сильно не углублялся. Но не попадалось мне такое. И поэтому будем разбираться. Думаю, что начало я вам ничего тут особо снимать не буду. За такие машины очень много у меня на канале снято, как я все разбираю. Хочу проверить для начала газораспределение, потому что клиент сам менял муфты VTI. Как это все выставлено, не знаю точно, поэтому я все проверю, посмотрю. Ну, соответственно, определенные моменты буду вам показывать. И как это дело дойдет до того, чтобы менять головку здесь или не менять. Будем читать информацию, смотреть и уже все это обсуждать. И буду все снимать и показывать. Сейчас вам покажу ГБЦ. Вот у нас упакованная ГБЦ. Сейчас ее открою. Вот она. Новая ГБЦ. Здесь нет распредвалов, бугеля только. Все. И даже есть вот он, передний бугель, все как положено. Так что вот такие дела. Назад это все закроем. И еще есть у нас сцепление. Корзина, диск. Ну, скорее всего, выжимной. Это тоже нужно будет поменять. Вот, пожалуйста, вин-код кому нужно. Так, и вот она, вин-код на голову. Ну, хотя, может, это и не вин-код. Тут вот что-то на китайском. Такие тут цифры. Ну, в общем, если головку будем все-таки устанавливать новую, конечно, я все более подробно покажу. Ну, а теперь что? Теперь нам нужно снять корпус воздушного фильтра, снять верхний щиток ремня ГРМ, также снять крышку клапанов, снять блок катушек зажигания. В общем, будем проверять газораспределение метки. Так, добрались мы до всего этого сверху. Сняли передний щиток, сняли крышку клапанов. Все. Теперь нам нужно поднять машину, снять колесо с правой стороны. Вот здесь. И чтобы было хорошо видно метку, снять ремень подвесного оборудования, вот этот вот широкий. Нам вот этот гидроусилитель не нужен будет, а он тот широкий нужно будет снять и открутить шкив коленвала, чтобы звездочку было видно и метку хорошо, чтобы нам коленвал выставлять верхнюю мертвую точку по метке.
И мы выставим, и тогда будем устанавливать пластину, фиксирующую распредвалы. Вот здесь сзади. Так, разобрали. Снизу все убрали, подготовили и подвели. Вот она метка. Сейчас я увеличу. Вот метка, смотрящая вот на треугольничек отливка. Все у нас здесь смотрит. Теперь нужно отпустить машину вниз и сверить метки на распредвалах. Также здесь кондер пойдет еще. Ролик на натяжном лучше поменять. И чуть-чуть шуршит на генераторе, но это ладно. Так. Отпускаем автомобиль вниз. Итак, отпустили машину. Планку ложим. Получается, что впускной немножечко заходит, но не полностью. А выпускной вообще не заходит, он вообще криво стоит. Но обычно так всегда и происходит, поэтому и ошибка горит на панели, потому что не совпадение меток газораспределения. Ну что, мы сейчас открутим распредвалы, установим метки на планке, затянем распредвалы на место с заглушками, проверим совпадение, ну и закроем все это дело и дадим, так сказать, человеку проехать на машине и почувствовать разницу, есть или нет. Ну, как бы неохота быть самонадеянным таким, не обращая внимания на чьи-то советы, но нужно все проверять. Поэтому выставляю метки и проверяем машину. Так, сейчас нам нужно открутить глушки и открутить сами муфты фазовращателей. Итак, друзья, чуть не забыл я проверить фазовращатели. Я их проверил. Получается, вот я давлю. Распредвал ходит, а муфта стоит на месте. Ну, есть здесь чуть-чуточку, но тоже есть. Поэтому желательно, наверное, все-таки поменять эти муфты. Они идут с разбегом. Ну, показали клиенту проблему. Клиент сейчас привезет и муфты, и клапана. И будем их менять, устанавливать заново. Пока начнем дальше разбирать. Ну, тоже показывать не буду. Этот разбор тоже есть на канале у меня. Можно зайти на любое видео, где Chevrolet Cruze 1.8. Все то же самое. В общем, разбираем, снимаем ремень, откручиваем муфты. Все. Разобрали, сняли ремень, муфты все сняли. Увидел я, что здесь герметосом подмазали. Когда стал сюда лезть, вообще я увидел, что вообще вот на такие болты собрано. Честно говоря, как бы, ну, не ожидал. Хорошо, у меня есть отвертка такая отбойная. В общем, я ей открутил эти болтики. Так. Вот она, кстати. Надо до конца выкрутить. Сейчас замерю резьбу, посмотрю, что тут как и почему вот это так здесь сделано.
Так, эти болты выкрутил. Осталось теперь вот эти звездочки Е10, по-моему, они. Так оно и есть. Здесь все на черном герметосе обычном собрано. Сейчас все почистим, поменяем сразу сальники, посмотрим все каналы, продуем. В общем, сразу все по ходу пьесы проверим, и чтобы исключить все остальные нюансы. Так, ну что, все зачистили, герметик весь убрали, все нормально. Бугель помыли. Вот он, бугель. Все, отлично его отмыли весь. Все, он прям вообще все супер. И будем его ставить на интерактивный герметик, как положено. Сейчас вот на внутренней части, которые внутренние бугеля крепит, вот тут болты найдем и будем мазать и устанавливать. Когда намажу, я вам все покажу, как он выглядит. Ну, кто не знает, кто знает, тот меня понял, что такое интерактивный герметик. Вот такой вот интерактивный герметик. Он в шприце продается. Соприкосновение с металлом он затвердевает, превращается в клей. Остальная часть, которая выдавливается наружу или попадает в масло, она не затвердевает и никак себя не проявляет. Поэтому вот такие моменты, такие запчасти мажутся именно таким герметиком. Еще есть Лада Веста двухраспредвальная. Там тоже, там постель целиковая, которая укладывается на распредвалы. Здесь вот бугеля отдельные, а там целая постель, она мажется тоже именно таким герметиком. Так, нашел я именно такие же болтики. Болтов хорошо, у меня их много разных, поэтому я нашел. Все, устанавливаем. И вот они, два сальника. Их тоже устанавливаем на место. Вот такой вот сальник. Вот такая коробочка, вернее, из-под сальника. 35-48/7. Вин-код, кому интересно, вот здесь. Что-то плохо видно. Эрлинг. Вот такой вот. Больше ничего не написано. Все. Устанавливаем все на место. Так, установили мы передний бугель, или как ее называют, крышка подшипника распредвала. Сальники стоят на месте. Мы видим, вот оно, излишки интерактивного герметика по кругу вышли. И здесь то же самое. И это отлично. Так и должно быть. Затягиваются эти 4 болта. 2 здесь и 2 внутри. Раз, 2. 16 ньютон на метр. Итак, теперь мы устанавливаем пластиковую крышку, которая внутренняя часть, которая закрывает ремень ГРМ. И сразу же устанавливаем фазорегуляторы и клапана VVTi. Так, помыли крышку. Вот здесь такие заглумированные металлические штучки. Вот они 3. А здесь выломанное было. Так вот, такой маленький как бы способ. Берем шайбочку, которая ложится прям по диаметру. Здесь еще плечики остались, поэтому она будет поддерживать вот такую штучку. Ну и маленький короткий болтик на 10. У меня фигурное не было, такое, чтобы было
звездочка. Ну, вот такой, какая разница. Сейчас мы это все установим. Ну, чтобы крышка стояла на месте. Как бы никакая часть ее не гуляла и не терся ремень о кожух. Так, установили. Все, теперь у нас это пластик не болтается. Болтики вот эти вот, которые родные, с этими загумированными железочками. Вот одна снаружи и две внутри у нас получилось. Их тянем 10 ньютонов на метр. Вот этот болтик тянем, ну просто чтобы подтянуть и не было люфта. Его не нужно тянуть 10 ньютонов на метр, потому что можно пластик раздавить и будет просто больше дырка и уже ничего не сделаешь. Все, теперь устанавливаем муфты и VVTi клапана. Установили муфты, установили новые клапана, одели фишки. Все, оба клапана одеты. Болты подтянуты, но не затянуты до конца. А перед тем, как установить ремень, устанавливаем вот такой специальный фиксатор распредвалов, именно фазовращателей. Это для того, чтобы потом можно было, если, как я уже объяснял, у меня есть видео даже, чтобы не разбирая крышки клапанов, чтобы не фиксировать уже распредвал вот здесь вот, а именно просто здесь его зафиксировали, машина приехала, работает, все нормально. И установили вот этот фиксатор, не разбирая крышки, поменяли ремень, все назад, и все будет работать отлично. Так вот, фазовращатели устанавливаем по меткам. Сейчас я вам увеличу, вот она. Все, как я объяснял по видео, так и здесь вот оно. Грубо говоря, на ползубика чуть-чуть ниже. Вот на зубе точка. И вот она отливочка здесь такая выпирает. И соответственно на вот этом пластиковом фиксаторе здесь вот она метка идет. Вот полоска одна и вот полоска другая. Ну, в общем, все, теперь накидываем ремень. И когда накинем ремень, можно эти фиксаторы уже вытащить, потому что уже они никуда фазовращатели не денутся. И уже затягивать, делать натяжку полную, как положено. Здесь самонатягивающийся ролик. Полную натяжку, и уже фиксатор будет смотреть именно сами распредвалы, когда будем затягивать. Вот такой процесс установки и затягивания, когда меняем фазовращатели. Я уже это неоднократно говорил, но так повторяюсь, потому что люди спрашивают и опять же таки интересуются, то ли не хотят ролики смотреть предыдущие, то ли что, непонятно, но неважно. Так, ну все, фиксаторы стоят, ставим ремень. Кстати, закрутить нужно ролик. Так, темновато, но ничего страшного. Нам главное сейчас я хотел показать. Вот сюда устанавливается натяжной ролик, и вот здесь есть выемка. На ролике есть вот такой вот отливочка, вот такая, она как загнутый язычок. Вот нужно этот язычок установить в ту выемку. Тогда будет работать само натяжение ролика. Совмещаем отливку и то углубление на блоке. Установили ролик, и за вот этот наружный корпус поворачиваем, и вот этот фиксатор, ну как бы язычок, он стучит в том углублении. Значит, все правильно. Так, теперь затягиваем ролик. Так, одели ремень, метка внизу, и фиксаторы здесь. Все на месте, и ремень на месте.
Проверяем снизу метку на коленвалу. Метка у нас точно смотрит. Вот она получается. Треугольная отливка. И вот она полоска на звездочке. Я специально сделал крашеную ее желтый свет. Так, ремень обязательно поправляем, чтобы он был наравне со звездочкой. Все, проверили. Теперь фиксатор этот мы вытаскиваем. Он уже не нужен. Все зафиксировано ремнем. Уже никуда ничего не денется. Теперь наша задача закрутить болты центральные распредвалов. Они тянутся 67,5 ньютонов на метр. Ну, я делаю 68. Думаю, ничего страшного в этом нет. Фиксатор стоит, фиксирует заднюю часть распредвалов. Вот он с торца. Все у нас стоит в метках. Вот они, углубленные фиксирующие части, прям до самого, так сказать, не хочу. Все. Теперь обязательно держим здесь ключом на 24. Вот тут прям у самого основания. Вот они есть. Такие под ключ на 24. Обязательно держим. Потому что если будете тянуть и не держать, можно сломать сзади распредвалы. Ну все, затягиваем звездочки шестерни, или как их, фазовращатели VVTi, и ставим глушки. Глушки тянутся 30-35 ньютонов на метр. Затягиваем. Все установили, затянули. Глушки еще не поставили, затянули распредвалы. Провернул я 2 оборота, и ну как бы нормально от руки все вставляется. Все, с установкой мы закончили. Ставим заглушки и собираем все остальное. Передние сначала ставим кронштейн, потом нижнюю, верхнюю крышки ГРМа, шкивы, ремни и крышку клапанов. Так, вот он ролик. Я его перепрессовал, показывать не стал, потому что у меня на канале много. Даже шорсов есть по перепрессовке подшипников. Вот он старый. Вот, пожалуйста, вин-код, кому нужно. Сейчас я покажу. Так. Вот такие цифры. Вот такие. Так, ну сам вот такой подшипник. Ну вот и все, перепрессовал. Сейчас установим на место на натяжное устройство. Еще раз говорю, что здесь болт с обратной резьбой, поэтому не сломайте, когда будете откручивать. Откручивается в другую сторону, как будто закручивается. Собираем. Установили натяжник. Центральный болт натяжного устройства затягивается 45 ньютонов на метр. Центральный болт коленвала 95 ньютон на метр, плюс 45 градусов и плюс 15 градусов. Также установили ремень, вытащили чеку, и все на месте. Все. Вот таким образом одевается ремень на помпу, генератор, кондиционер, коленвал, и заходит на натяжник. А на гидроусилитель отдельный ремень. Так, здесь мы все закончили. Теперь отпускаем машину вниз и ставим крышку клапанов.
Так, собрали клапанную крышку, затянули болтики 10 ньютонов на метр. Кстати, болтики, которые будут блок этих катушек зажигания, тоже 10 ньютонов на метр затягивается. Приравнивается то, что также притягивает клапанную крышку. Так, обязательно здесь закидываем сапунчик и защелкиваем на стопор. Также поставили впускной короб впускного фильтра и сам патрубок. В общем, все. Решили замерить компрессию. Пока свечи не поставил, сейчас все это замеряем. Первый у нас. Итак, первый цилиндр у нас 10. Ну, там, может быть, сейчас вот так. Вот, 9,5. Второй закручиваем. Закрутили второй, сбросили по нолям. Показывает 7. В первом 9,5, во втором 7. Я смотрю по оборотам, делаю обороты одинаковые. Считаю 7 секунд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. И, в общем, так. Чтобы одинаковое количество компрессии нагоняло в цилиндре. Третий. Так, третий цилиндр. Ну вот тут ближе к десятке идет уже. Ближе. Ну, будем считать 10. В третьем 10. Сбрасываем четвертый. И в четвертом у нас 9,5. Получается 9,5, 7, 10 и опять 9,5. Сейчас попробуем еще раз покрутить второй цилиндр. Закрутили его второй, сбросили по нолям. Итак, второй цилиндр. Ну, нет, не знаю, почему так показало первый раз, но сейчас, ну, можно сказать, 9. Ну, в общем, можно сказать, что компрессия нормальная. Одно очко туда-сюда, в принципе, это нормально. Почему там 7 показала, не знаю, первый раз. Ну все, закручиваем свечи, ставим катушки и запускаем. Установили катушки, свечи затягиваю 16 ньютонов на метр, фишку на блок катушек. Все, защелкиваем все планочки. Все готово. Ну что, нужно запустить и проверить. Так, завели. Двигатель работает ровно. Ничего не трясет, ничего не троит. Сейчас посмотрим, что у нас на панели. Так, на панели горит чек. Обычно метки выставляешь. Чек уже тухнет, а здесь я даже муфты менял. Ну ладно, это пока не показатель. Динамика неплохая, в принципе. Без рывков, без дерганий. Ладненько, будем проверять. Так, поменяли муфты. Выехала машина и застучала. Видео я прикреплю. Здесь, если помните, был белый провод сюда уложен. Заехал обратно и сказал, что ошибка спускного VVTi. Я взял, убрал провод, заизолировал. Машина работает и ничего не тарахтит. Отдадим, пусть потестирует, ну и там будет дальше видно.
И на панели, вот как мы видим, даже исчезла ошибка. Была ошибка, ну чек горел, а теперь не горит. Я думаю, что-то дело было с этими проводами. Клапан не подавал своих импульсов. Поэтому было вот такие вот, ну, непонятки. Ну, я думаю, что все-таки на этом мы закончим эпопею. Все-таки, я думаю, проблема была в том, что здесь эти провода, возможно, где-то было замыкание или еще что-то. Так что ремонт закончен. Если что-то вы делаете с этими проводами, никаких соплей не оставляйте. Все хорошо изолируйте. Ну вот, машина работает, никаких стуков. Поэтому на этом все. Ремонт завершен. Муфты оказались все-таки в исправном состоянии, поэтому спасибо всем, кто смотрит меня, ставит лайки, подписывается. Вы очень помогаете мне продвижению канала. Мне больше охота для вас снимать интересных видео, которые можно, ну, хотя бы посмотреть и понять, что, допустим, с машиной. Не все поломки, конечно, можно самостоятельно починить, но при желании все это можно осуществить. Поэтому всем спасибо. Спрашивайте, что непонятно. Желаю всем здоровья, удачи. Всем пока.